Ом, и из этого пространства мы споем мантру Ом. Gotta do it three times. Три раза. And each time we take a big, big breath. Каждый раз мы будем делать очень глубокий вдох. And then you let the sound of Ом travel all the way until the end of the breath. И пусть звук Ом идет по длине всего вашего выдоха. Give yourself enough time with the sound also. И насладитесь также звуком. So let's take a deep breath. Давайте сделаем глубокий вдох. Глубокий вдох. And one more. Еще один. Stay with your eyes closed. Оставайтесь закрытыми глазами. And now just look again into your body. И снова взгляните в тело. How does your body feel now? Как себя ощущает ваше тело сейчас? Do you notice any change? Замечаете ли перемены? How does your emotion feel now? Как ваше эмоциональное состояние? Your thoughts? Мысли? Take a moment to look inside. Просто посмотрите внутрь. Take a deep breath. Сделайте еще глубокий вдох. You can open your eyes. И откройте глаза. So somebody who likes to say how you if you felt any difference? И кто-нибудь хочет поделиться тем, как вы себя чувствуете сейчас? Изменилось ли что-то в вашем состоянии? Just maybe just with hands. Somebody felt a difference? Просто поднимите руку, кто почувствовал изменение своего состояния. That's good. That's good. Personally, I felt just the three times, you know, it was like 1 minute or something. Это же было всего одну минуту, мы всего три раза пропели. I felt the cells of my body starting to wake up or vibrate. Но я почувствовала, что клетки моего тела начинают вибрировать, просыпаться. Like oxygen in the arms and the legs. Кислород потек в руках, в ногах. And so it felt like a vibrant silence. То есть было такое ощущение вибрирующей тишины. So if you get tuned in, if this speaks to you, то есть если вы сможете с этим сонастроиться, something you can do so easily every day. То это означает, что у вас есть практика на каждый день. Takes no time. Не надо никакого времени для нее. And it will change the quality of your day. И она меняет качество вашего дня. Om is really the most powerful sound. Om это самый мощный звук. And if you forget every other mantra and you just remember Om, you have a friend for life. Если вы все мантры забудете, останется только Om, то у вас есть пожизненный друг. I just read a book. Только что я прочитала книгу. Where this neurosurgeon, где нейрохирург. Who didn't believe in anything spiritual? Который никогда не верил ни во что духовное. Had a fell into coma. He had a coma for 7 days. Он попал в кому на 7 дней. And he had this near-death experience. Но у него был такой опыт предсмертный. It's called a proof of heaven. Называется доказательство небес. And he
he had this whole experience of what life is after death. То есть он увидел, что такое жизнь после смерти. He didn't think all this was possible as he was a doctor and he was totally into science. То есть он был научный работник, врач, он не верил, что такое возможно. And when he got to the kind of highest, you know, closest to the source, to the divine. И когда он взлетел уже совсем к высотам, к божественному. He heard Om. Он услышал Om. He had never heard of Om in his life. He had no connection to India or anything. Он никогда не слышал этот звук раньше, никакой связи с Индией не имел. He actually called God or the divine. He called Om because that's how he perceived it. И он назвал Бога и божественное именно Om, потому что именно так он их воспринял. And when he came back to life, когда он вернулся из комы, after 7 days, через 7 дней, which was a miracle, это было чудо. He thought, I'm going to tell the world the news. You know, I'm going to tell them there is Om. Он сказал, что он объявит всем, что истина это Om. Because he didn't know that Om is an open secret everybody knows. И он не знал, что многие люди знают, что такое Om. And in the Bhagavad Gita. Bhagavad Gita. It says that if we leave our bodies, if we die, говорит, что когда мы умираем, уходим из тела, with the sound of Om on our lips, и если мы делаем это со звуком Om на губах, then we reach liberation. Тогда мы достигаем освобождения. So something that you can do every night, что вы можете делать по вечерам, is that you chant the sound Om every outbreath. Выдавать звук Om на каждом выдохе. You're already lying in bed to sleep. Например, лежите в кровати, засыпая. And every outbreath you make the sound Om, either inside or out loud. И на каждом выдохе издавайте звук Om, либо внутри себя, либо вслух. And you let that happen until you fall asleep. И пока не заснете, делайте это. It's a good practice. Это очень хорошая практика. So really, when Miten and I travel, когда Miten и я путешествуем, our mission, наша миссия, is that we can ignite a spark. Это разжечь искру. For people to receive the power of the mantras in their lives in a practical way. Чтобы люди могли получить свою жизнь, принять эту силу мантр именно на практическом уровне. It's like a prayer without words. Это как молитва без слов. It's a prayer of gratitude. Молитва благодарности. You know, we don't have to pray specific. We can just say thank you in Sanskrit. Не надо молиться кому-то конкретно, просто сказать спасибо на санскрите. But then there are all these different mantras to choose from. И очень большая вариативность мантр существует. There's a mantra to remove energy blocks. Например, есть мантра на устранение энергетических блоков. Mantra to for physical healing. Или для исцеления тела. Mantra to bless the new beginnings if you start something new. Мантра на благословение новых начал. Mantra to connect with animals. Например, для контакта с животными есть мантра. Mantra for children. Для детей. I mean, almost anything you'll find a mantra for. Практически для всех случаев жизни есть мантра. And you can't go wrong. Every mantra will be fine. И ошибиться невозможно. Пойте любую мантру, и это будет отлично. So just let yourself be drawn to a certain mantra, and then keep it with you for a while. То есть, если вас привлекает какая-то мантра, то позвольте этому случиться и пойте ее какое-то время. They're all in the end. They all lead us to the same space. В любом случае, все они ведут нас в одно и то же пространство. Of inner peace. Внутреннего покоя. So, what was the question? Итак, какой у тебя был вопрос? Я думаю, что вопроса нет уже. Так, оставили. Я думаю, можно уже перейти, да? К вопросам из зала, потому что у нас не так много времени. Один момент. А второй момент. Дева сейчас дала такой просто поток очень важных знаний, поэтому я думаю, пусть мой вопрос до следующего года подождет. А мы перейдем. So we can ask. Лева, поделитесь, пожалуйста. Спасибо.
Мачинкана. Дева, поделитесь, пожалуйста, самым насыщенным любовью моментом вашей жизни, который вы еще испытали, мощным самым. И в каких и где условиях это было? И что вы чувствовали еще? You want to win the ticket? Ты точно хочешь выиграть билет? It's good, it's I never heard this question. Никогда такого вопроса никто не задавал. It's so difficult because I really feel so consistently so blessed and happy. Трудно выделить такой момент, потому что я постоянно чувствую себя блаженной и счастливой. I feel so grateful to be able to live this life. И я очень благодарна за то, что живу эту жизнь. And especially to share it with my beloved Miten. И делить ее с возлюбленным Митеном. We've been together 23 years. Мы вместе 23 года. Pretty much 24/7. All the time. 24 hours, 7. Да, да, постоянно вместе, 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. And it's just totally loving. И постоянно в любви. And then to come to the concerts and share it with you and sing together. А также еще приезжать на концерты и делиться этим со всеми вами. That's a love moment every night we play. То есть каждый день, каждый вечер это моменты любви. So I have a difficult time to like find particular ones. То есть отдельный момент сложно выделить. It's not that I never get grumpy. Не то, что я никогда не ворчу. But it passes very quickly. Но это быстро проходит.